просто заходит и все. Драпировка должна быть некой такой вот елочкой. Да. Давай совет от тебя. 3 топ-совета. 75, Угу. 25. Мама, мимо, мама, мама. Всем здравствуйте! Меня зовут Айгуль Миндиярова, я певица и хочу рассказать вам, с чего все начиналось. Я выросла на песнях мамы, ее мелодичный голос зародил тогда в маленькой девочке любовь к музыке и желание быть услышанной. С того момента и начался мой творческий путь. Моя семья дала мне почву. Моя семья дала мне возможность реализовать себя. Мои родные научили меня самостоятельности, целеустремленности и трудолюбию. Они всегда верили в меня, и именно вот эта вера и поддержка придавала мне сил в трудные этапы моей жизни. После окончания школы я поступила в Институт культуры и искусств на кафедру артист эстрады. Это было удивительное время, где я получала знания, осваивала новые горизонты и параллельно участвовала в проектах. А после была практика в театре песни «Салават», где я проработала 5 лет. Это был колоссальнейший опыт, который я получила. Здесь я повзрослела, я стала сильной личностью. Онда усиление не бара, отрицательный не билен накладывается и типа. Бір уровень да ладно. Шамар күрә, не да. Қарай неше қызық, некпейін мұны ұлып қалмын вообще. Сызғырып қана жүргенім бе, шамар күрә. Андарсың, зрительный залны, міне зрительный залны. Бөләсің екіге бөләсің да, и пространство. Пространство 3-ке бөләсің. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Алтау. 6 пространство. Башта міне былай бөлдік, например. Ортадан бөлдің да, қадыр. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Все, смотри, тауыш білән нешік нейтасың. Микродвижение деп аталауы. Теге маленькое движение. И шундан, значит, неге нейтасың. Хайырлы кеш, қадірлі тамашашылар. Пространство. Хайырлы кеш, қадірлі тамашашылар. И барып жетті. Барып жетті тегінде. И шундан мен айтам, қадір сіздің алдығызда жырлы Айгуль Миндиярова. Все. Однажды мой руководитель Салават Абы сказал, чтобы быть настоящим артистом, нужно любить народ. Это и стало девизом моей жизни. И самое главное для артиста – это быть самим собой, быть индивидуальностью и выкладываться всей душой, чтобы тебя заметил народ. Я всегда считала, что нужно быть профессионалом своего дела. Вокал – это искусство. И чтобы петь на сцене, нужно владеть, управлять и голосом, и телом, и мыслями, что немаловажно. А для этого каждый день нужно оттачивать свое мастерство. Есть определенные распевки, которые идут именно на дикцию, например. Так как дикция тоже в позицию правильную выводит. Вот эти вот техники петь на улыбке, также прям держать позицию, тоже именно на это. Когда приходит вокалист, ну в данном случае Айгуль, она пришла с определенными задачами, да, запросами, и я вот стараюсь ей дать именно те распевки, которые нужны для нее. Ты просила интересные распевки звезд, я нашла тебе распевку Селин Дион. Мы ее сегодня попробуем.
поднять позицию, чтобы звук был всегда светлый, и мы делаем эти распевки на позицию. В любом стиле, в любом жанре нужна хорошая, четкая артикуляция, и мы с Айгуль занимаемся тоже на дикции, да, на артикуляции работаем. И также хочется, чтобы ее воздушный поток был намного длиннее, чем вот он есть сейчас. Мы его развиваем, поэтому некоторые распевки, да, на дыхание. Кажется, что они все одинаковые, но на самом деле они все разные, да, и работают на определенную технику. На что-то на дикцию, что-то на дихание, что-то на позицию именно, да, какое-то, что-то на ритмику даже, да? Есть что-то определенно, да, мы можем скороговорочки попеть. Во дворе дровы, варвары, два вора, дрова воровали. Давай еще раз. Давайте еще раз. На дворе вдовы Варвары, два вора, дрова воровали. Да. На дворе вдовы Варвары, два вора, дрова воровали. У всех одинаковая задача, это, естественно, на позицию. Да, на позицию. Позицию, артикуляция, это везде, дыхание везде, но где-то больше акцента только на дыхание, только на позицию. У кого как, да, в общем, у кого да? как, да. Каждая распевка для определенных целей. Благодаря своим педагогам, которые вложили в меня свои знания, уверенность, я поняла, что я могу петь на большой сцене. Музыка и танцы – это моя жизнь, это мой маяк, который освещает мой путь. Я каждый день в ритме. Калдырма мине, зинһар ялгызымны, өләшмә ятка, сөйл һәм назыңны, адашам синсез, эшем җил буранда, бәхетле бары, янда син булганда. Мы, помню, с братом ходили на танцы, танцевали разные танцы, джайв, ча-ча-ча. Вот, мне кажется, вот это все дисциплина тела у меня оттуда. Мне нравился драйв, вот этот вот, как я себя чувствовала, когда мы выступали на отчетных концертах. То, что у тебя получается танцевать, вот этого еще вдвойне я кайфовала. Мне, в общем, нравилось танцевать всегда. И я вообще рада, что сейчас я могу вот вокал объединять с танцами, потому что одно без другого, ну, как бы не существует. Мне нравился сам процесс, как мы приходили, после школы были голодные, покупали еду, там сосиски в тесте, там еще что-то, и все дружно кушаем, идем на танцы. Вообще я пела с 3 лет. Заодно и там, наверное, вставала на асфальт посерединке и просто танцевала и пела для всех. Как вообще бесстрашная была, я вообще сама от себя в шоке. Латиноамериканские. Мне, да, больше нравится энергетика, вот это вот. Вот это все. Это подходит моему темпераменту, скорее всего. Выплеснуть пар, эмоции, это вот, да. Немаловажно вот, умение управлять мыслями. То есть не только голосом, не только телом, чтобы ты перед концертом, перед выступлением настроила и голос, и мысли в порядок привела, и тело, и голосом, если готов. Но если ты вот так вот дрожишь, вот это вот, не можешь перебороть свое волнение, то это, знаешь, будет сказываться на голосе, у тебя будет голос, вот это вот, и мелизматику не сможешь сделать. Одно перетекает в другое. Мне кажется, танцы, они все равно дают живость, что ли, как-то разбавляют. И зрителям не скучно. То есть каждый раз, он захотел сюда посмотреть, вот это вот. И костюм, вот это все как бы играет важную роль. Поэтому, наверное, особое место уделяют и костюму артиста. На сцене важно все. Каждая деталь, каждый нюанс должен быть в совокупности. Именно поэтому и уделяется особое внимание костюмам артиста. Он должен быть удобным, эффектным, подходящим и сценическим. Я очень щепетильно отношусь к подбору своего сценического образа, к макияжу, прическе, костюму, обуви. Все должно идеально сочетаться. Мы же с вами шили вот прекрасное платье с национальными элементами. Вот у платьишка есть рукавчики мы сделали. А вот именно здесь и этого нет. Вот здесь. У топа. Да. Тут получается открытые руки. Вы же понимаете наш менталитет. Вот, это не совсем. Можем повторить либо такое здесь, да?
либо немножечко его обыграть. То есть мы можем что-то чуть-чуть дополнить. А как у нас по следующим как раз таки образом? хотели с вами утвердить по поводу эскиза. То есть мы здесь остановились. Что у нас? Мы выбрали, главное, один из самых красивых цветов. Поэтому мы здесь делаем отрезную талию, пышную юбку. И данная ткань очень хорошо будет драпироваться и смотреться в этой модели. Вот в этой части мы будем делать красиво расшитый пояс. Мы сюда сможем добавить какой-то также национальный элемент. Два варианта. Обыграть с поясом. Ага. И также, так как мы стараемся на украшениях использовать практически все оттенки, подходит, чтобы кстати, они да. были универсальны, они подходили бы и к фуксии, ну и к любому оттенку. Также мы в качестве трансформера вот на линию плеча тоже пришьем маленькие аккуратные кнопочки, к которым можно будет прикрепить вот это изюм. Не теряется, то есть вот наш этот элемент. Он как трансформер переходит с одного костюма на другой. У нас же образы под каждую песню, вот мы как и выбираем, слушаем песню, мы выпускаем современные песни. Вот это вот современный образ, мне кажется, будет к месту. Очень актуальный, опять-таки, цвет яркий. И, что немаловажно, подходит как раз-таки под ваш тип лица, под ваш оттенок кожи. Сюда уже не нужно. Мы не добавляем ничего, что касается вышивки, потому что здесь задача у костюма совсем другая. Легкий здесь такой у нас образ. современный образ. А раньше я вот, допустим, Луиза, я могла выйти, вот, например, петь народную песню и выйти в современном. Ну, то есть это, знаете, какой-то дисбаланс. Это намного лучше, когда ты, например, исполняешь народную, и у тебя уже народный такой костюм. Да, современный, уже такой все подходит, все в балансе и в гармонии. Кто встречает нас по одежке, соответственно, пока вы выходите на сцену и начинается момент исполнения, то есть когда вы уже проговариваете текст песен, как раз-таки слушатели, зрители, ваши поклонники смотрят на вас. И если это будет стилизованный национальный костюм с какими-то элементами, да, пусть современными, и вы исполняете народную песню, тоже в какой-то современной аранжировке, вот это, наверное, и есть какая-то такая гармония, баланс между костюмом, образом исполнителя и песней, которую он исполняет. Я сама создаю эскизы своего костюма, выбираю цвет, фасон, ткань. В последнее время отдаю предпочтение национальным элементам. Изю, тюбетейкам, узорам разным. Тем самым напоминаю зрителям, слушателям о нашей культуре и традициях. Я занимаюсь не только подбором своего образа, но и своим продвижением. Веду активно блог, размещаю посты, клипы, закрепляю авторские права на песни, занимаюсь организационными моментами. У меня есть помощники, но в будущем я надеюсь, что у меня будет настоящая команда профессионалов. Фокус должен быть на молодежной аудитории. Ну, судя по твоей внешности и по тому, как ты соцсети свои ведешь, тебе нужна именно молодежная аудитория. А взрослая аудитория, благодаря Салавату, благодаря работе там, у тебя есть. И нужны вот эти вот не взрослые песни, которые для ДК, а уже более современные. Продвижение тоже надо работать, получается, на 20-25 лет. Продвижение где именно сейчас, в каком направлении нам нужно идти? В радио все равно сильно влияет на узнаваемость. Радио должно быть обязательно включено, особенно на главные треки. Просто надо поступать по-другому. Надо сначала выпускать трек и продвигать его в соцсетях. И если он хорошо заходит, то вкладываться в него в радио и ТВ. То есть сначала продвигаем трек, смотрим его сохранение. Если все хорошо, то можно вкладываться, снимать клип и прочее. То есть смотрим, допустим, по твоему творчеству лучшую десятку, и те песни, которые хорошо зашли, на них снимаем клип. Можно прогореть, если вкладываться в трек, когда еще нету анализа. Для того, чтобы продвигать свои песни, нужно радиоэдит, короткий какой-нибудь. Сразу. Вот как припев начинается. С первых секунд прям зацепить. А другую, которую версия длинным вступлением, она нужна для шоу. То есть, чтобы там кто-то вышел, какой-то номер поставил. Вот такое не надо на продвижение пускать. Когда ты делаешь какой-то контент, вырезаешь жесткое начало, чтобы прям за первые 5 секунд зацепить слушателя. А пока я заранее прихожу перед концертом, чтобы все проверить, подготовить свой голос, настроиться. И это то, к чему я стремилась всю свою жизнь.
Я выступаю для тебя, мой дорогой зритель. Увидимся на концертах.